Ваша шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр в ефірі Спортпідсумок Гарієм Осідлевичем вітаємо Доброго вас. Доброго дня. Торік ваші спортсмени показали дуже гарні спортивні результати, неодноразово поверталися переможцями зі змагань. Які плани на 2015 рік? Ну дві тисячі п'ятнадцятий рік має бути, в бути лучше, ніж 2014 тисячі по многим причинам. Одна і найголовніше причина це політична обстановка в нашій країні. Мы не всей командой, не все спортсмены могли выезжать, потому что родители в основном не отпускали своих детей на далекий переезд. Мы, например, пропустили соревнования в Харькове, мы не ездили на Кубок из-за того, что родители не пустили. Но то количество детей, которые родители не испугались, отправили своих детей, то в принципе мы выступили неплохо. Раньше мы возили командами и по 35, и по 40 человек, а сейчас вот ездила на чемпионат Украины Е по воєнних збірна Габорів сьогодні насяв 5 чоловік, і всі п'ятеро, в принципі, стали призерами, Тому потенціал у нас є. Я думаю, що в 2015 году обстановка наладиться, це воєнні дії прикратяться. Вот, буде мир в Україні, відповідно, буде можливість виїжджати всім нашим спортсменам на різнообразні змагання. Які найближчі змагання? До чого зараз, зараз готуєтесь? Ну, начался новый э, календарный год, поэтому подводя итоги прошлого года, э, мы начинаем проводить наши сначала внутренние соревнования, потом будет э, чемпионат Миста Хмельницкого по рукопашному бою. Э, мы будем подводить итог за 2014 год, там будут награждены лучшие спортсмены, которые взяли по рейтингу. Вот, мы в этом году открыли э, новый филиал, школа Самсон открыла филиал. Староконстантинове. То есть на эти соревнования будут приглашены уже спортсмены, новички, которые тренируются в месте Староконстантинове. Вот. И самое главное соревнование, то есть самое главное, то есть эти вот мы городские проводим для открытого чемпионата Хмельницкой области по рукопашному бою, присвяченную дню выводу виск из Афганистана. Единственное, что в этом году формат самих соревнований немножко поменяется, по той причине, что э, проводятся военные действия у нас в стране, и в этих боевых действиях э, погиб очень хороший э, человек, который э, всячески помогал и развивал э, детский спорт. Он лично за свои деньги проводил э, многократно соревнования по рукопашному бою, э, что спортсменам нужно было только оплатить дорогу, а так жилье, питание, самоучастие в соревнованиях проводились за его счет. Это михню Олег, вот он афганец, погиб на, в этой войне. И эти соревнования, которые мы уже практически проводим 15 лет, мы будем посвящать вот этим событиям, которые сейчас проходят у нас в стране. Разумело. Вот, ну а потом, в принципе, все отборочные соревнования у нас будут для чемпионатов Украины. То есть если обстановка, потому что в прошлом году обстановка повлияла так, что все чемпионаты Украины были перенесены на осеннее время, хотя должны дойти до лета. Поэтому в этом году, я думаю, что обстановка будет нормальная, и мы будем выступать во всех чемпионатах Украины. И по рукопашному бою, и по военно-спортивному бою. Это по двум федерациям, которые мы, в принципе, наша школа Собственного Права и ведет. На всеукраїнському рівні зазвичай ваші спортсмени показують які результати. Ну, в принципі, по-разному. Є і переможці, є і проігравші. Тобто, по останнім змаганням, в принципі, я доволен. Тобто, наші спортсмени от... Кто тренируется хорошо, кто выкладывается максимум, те показывают высокие результаты. Вот. Я сейчас не могу сказать, кто у нас лучший спортсмен, по той причине, что мы сейчас подсчитываем только рейтинг. Вот. То есть, как рейтинг высчитывается? Рейтинг высчитывается. Спортсмен выступает на всех видах, по всем видам соревнований, в разных версиях и высчитывается, сколько он побед имеет, сколько поражений, и какое место, и за это дается соответствующие баллы, и баллы приплюсовываются, в конце года выводится лучший спортсмен. Вот буквально где-то через недельку-две мы будем уже знать, кто у нас лучший спортсмен. Ну а так много кандидатов на перемогу? Мы делим в каждой возрастной категории, то есть 6-7 лет это отдельно. Как вот проходят соревнования по возрасту 6-7, 8-9, 10-11, 12-13, так само мы подсчитываем эти баллы. И выводятся два человека. Первое и второе место мы выдаем им э, уже несколько лет подряд. Такой небольшой кубок, где написано «Лучший спортсмен 2014 года». На вашу думку, такой рейтинг мотивует спортсменов до подальших перемог? Очень сильно. Те спортсмены, которые в прошлые годы были лидерами, они сейчас ну, стараются не опуститься назад, вот, а стараются удержаться в лидерстве, а те спортсмены, которые там чуть-чуть не хватает, стараются выступать на всех соревнованиях, ведь по рейтингам даже человек, который выступает на соревнованиях, но проиграл эти соревнования, там, пятые, шестые места, им тоже даются баллы. То есть до 12 места даются баллы. Вот, поэтому есть стимул, есть заухочение у спортсменов и стремятся, стремятся, стремятся. Мы буквально вот пять лет начали так вот реально подводить этот рейтинг, награждать кубками лучших спортсменов. И мы увидим, что э, отношение к соревнованиям поменялось. Единственное, плохо то, что самые-самые те, которые на последних местах, вот, то есть они как бы немножечко расслабляются в этом. Но мы постараемся их морально поддержать, чтобы все-таки стремились к лучшим спортсменам. Сколько часу отводите на тренирование? Ну, в зависимости от групп, новички в основном тренируются три раза в неделю по полтора часа, а уже более старшие спортсмены, они тренируются по два часа и еще дополнительно в тренажерный зал. То есть, например, наша четвертая, пятая группа, они занимаются более немножечко усиленнее, так как все-таки уровень их не растет, и те нагрузки полтора часовые уже им недостаточно, поэтому они стараются уже подкрепить себя в тренажерном зале. Що найбільше запам'яталося вам як тренеру у 2014 році? Які змагання? Ой, сорінування так було багато, що, в принципі, як якби. Тяжело, потому что каждое соревнование не отличается своими масштабами. Например, вот на память мне пришло это вот Луцковские соревнования. Чем Луцк отличается? Волынская область они проводят чемпи открытые чемпионаты Волынской области по круговой системе. То есть, когда спортсмены приезжают туда, они знают, что если они проиграли один бой, то, то они могут сражаться дальше, дальше и дальше. Таким образом э выводится, ну, можно сказать, самая справедливая система. Таким образом, спортсмен может сражаться 6-7 раз. И вот у нас на последних соревнованиях около 5 человек имели по 6-7 поединков. И есть первые и вторые места. То есть это самые сложные соревнования. Это надо в течение одного дня выйти 6 раз на татами. Это очень тяжело. То есть тут подчеркивается не только технические способности спортсмена, но и выносливость. Когда если человек выносливость не имеет, то уже на третьем-четвертом на поединке, хоть и он может быть владеет хорошо техникой, но силы выносливости нету, он просто бой сдаёт. Вот. Поэтому это такие самые ну, и уважаемые соревнования вот, для наших спортсменов. А ось як готували спортсменів до такого навантаження? Важко було? Э, ну, как би... Те, кто тренируется и выкладывается максимально на своих тренировках, те, в принципе, имеют хорошую выносливость. Вот у нас, опять же, вот старшие ребята, они перед тренировкой обязательно выходят на улицу и делают такой небольшой кросс. В течение там, расстояния где-то полтора-два километра они пробегают, приходят уже в спортзал разогретые, делают растяжечку. Поэтому как бы, работаем над выносливостью. Потому что мы еще выступаем на таких соревнованиях, как... До призывной молоди там пятиборье пяти идет. И в этих соревнованиях включены э, в Кросс на три километра, полоса препятствия. Это, кстати, про, проходил как раз вот под руководством Михнюка Олега. И в прошлом году вот этих соревнованиях не было. с этими водяными действиями. Вот, то там тоже нужна выносливость. И поэтому мы знаем об этом, мы готовимся к этим соревнованиям многократно становились чемпионами на этих соревнованиях и в командном, и в личном зачёте. Поэтому развиваемся, стараемся развиваться во всех направлениях. Показоло, что то рік на чемпіонаті світу з рукопашного бою ваші спортсмени здобули 60 медалей. Як вам вдалося так, такий результат? Е, да, это был Кубок мира по версии Кунгсау Польша, она находится в Польше. Мы собрали в этом году, как ни странно, с такими финансовыми затруднениями практически 35 человек. Это самая большая команда была. Наши спортсмены выступали в 113 версиях вот, и на 35 человек. 60 медалей, то очень-очень ну, здорово. У нас, если не ошибаюсь, то 5 человек имели по 4 медали. То есть мы стараемся, вот наша вот, организация, если есть, например, э, какие-то... Федерация, которую приглашают, у них есть ката, мы готовимся по катам. Есть там э, так называемая версия B5, та, самооборона, готовимся по версии B5. Легкий контакт, легкий контакт, э, полный контакт, полный контакт. То есть мы не, а, не отбрасываем что-то, мы стараемся быть универсалами, и наши спортсмены работают практически по всем версиям. Поэтому э, если в этом возрастной категории можно было выступать в четырех версиях. Спортсмен выступал в четырех версиях. Было бы 5-6, мы бы выступали в 5-6. Больше всего было в четырех версиях, поэтому и по четыре медали у нас привезли. Вот. Конечно, как я уже сказал, 113 версий мы, а взять только 60, то есть есть у нас проигрыши. Вот на этих соревнованиях, я уже в этой студии рассказывал, вот на этих соревнованиях мы проиграли в этом году ката, то есть мы как бы уделяли внимание более классическим техникам, а спортсмены, точнее судьи, почему-то в этом году взяли как бы предпочтение и дали больше оценку именно таким как китайским направлениям, там, типа ушу, кунг-фу, где все движется, то есть большие разнообразные движения. Вот у нас более конкретные четкие движения, там хаотично все делалось но зато ритмично. Поэтому вот, имея такой опыт, на следующий год мы постараемся те ката, те технику, которые мы изучаем, постараться, постараться сделать не только в жестком, четком направлении, а добавить какую-то ритмичность, пластику, гибкость. То есть я сам ну, как бы разрабатываю некоторые ката, вот, поэтому я думаю, с этой задачей я справлюсь. Хотя в позапрошлом году мы практически в ката одержали победу. Может быть, где-то там э, в калуарах судьи договорились, что вот, значит, берем во внимание э, вот в такое направление. Ну, будем мы гибкими. Главное, что мы гибкие, что мы развиваемся в разном направлении. Нужно будет работать над реакцией, на скорость, на быстроту и на гибкость. Будем. Надо будет жестко работать, мы поставим жесткость. То есть, я, как я говорю... Все версии, которые существуют по боевым искусствам, мы во всех версиях выступаем. Мы не брезгаем ничем. Легкий контакт, легкий, дозованный, дозованный, полный контакт, полный, жесткий, жесткий. Мы выступаем и в боевом, кат, э, в боевом самбо, там считается жесткий контакт, вот, где разрешены лапки, колени. То есть школа Самсон Права, как я ее веду, стараемся быть универсалами. И это, наверное, очень хорошо. Да, спортсмен, он, он, разнообразный. То есть и у нас, например, на сегодняшний день, вот буквально недавно приходил мой ученик, который сейчас вот воюет в АТО, он сейчас поехал. То говорит, Гарри Николаевич, помню, там Максименко Дима, говорит, помню, знаю, очень часто помогает. То, что мы делали в спортзале. Потому что у нас гимнастика, вот мы разрабатываем позвоночник, есть гимнастических очень много упражнений, есть упражнения самостраховки, есть защита против вооруженного невооруженного противника с ножом, с палкой, комплексы. То есть ну, рукопашный бой – это, в принципе, военно-прикладное боевое искусство. И все, вот сейчас знаю, что подготовка в АТО идет, всегда все проходят приемы рукопашного боя. Зрозуміло. Ну, давайте зараз разом з вами пригадаємо, з якими враженнями повернулися ваші спортсмени з чемпіонату світу. І подивимося в наступному сюжеті. Як готувались на те і сподівались, півторамісячні щоденні тренування перед змагального періоду дали про себе знати. Адже завдяки професіоналізму тренерів та наполегливій праці спортсменів, самсонівцям довелось підійматися за нагородами на п'єдестал 60 разів. Наша команда виставляла 32 два чоловіка. В результаті ми заняли 60 медалей. по всім направленням От, 23 медалі перших, 23 – три і 14 третіх місць. Вже вдруге побував на чемпіонаті світу Тимур Молдаванов. Молодий самсонівець каже, що цього разу йому вдалося виступити набагато краще, ніж позаминулого року. Враження було, що, що тут було, дуже багато чого змінилося. Супротивники були дуже сильніші, і в них техніка, техніка підвищилась. Результатом своєї команди тренер залишився задоволеним, втім зізнається, що працювати їм ще є над чим. Особливо, що стосується майстерності виступів проти невидимого супротивника. в ката, наша школа немножечко, кажется, послажаднее, то есть трошечки проиграли, именно по той причине, что больше уделялось внимание ритму, больше уделялось внимание каким-то таким, ну, китайским направлениям. Мы более традиционные, более классические исполнения делали. Есть над чем работать, то есть каждое соревнование – это экзамен того года, в которых мы тренировались. Більшість спортсменів здали свій екзамен на відміну і здобули по кілька медалей у різних версіях. До прикладу, юна спортсменка Ліза здобула аж чотири нагороди найвищого готунку. Коли я виступала в обичному кату, в мене було 15 чоловік суперників, і я зайняла перше місце. Втім, зупинятись на досягнутому вихованці спортивної школи не збираються і до наступного чемпіонату планують підготуватися ще краще. Ну, як бачимо, у спортсменів тільки найкраще враження. Ну а тренер як завжди хоче ще більше медалей. Так, да, ми стараємося і будемо старатися -таки это... От, на таких соревновань, коли подіймається спортсмен на перше місце, підмають флаг України, і ми всією командою Кричим Україна, слава Україні. Тому наче душа болить, переживається, і вся Європа бачить, що наша страна крепка, сильна, тому нас не подолати. Так. Ну і можливо, були такі спортсмени, які торік вам відкрилися з нового боку, проявили себе якось. Були такі? <звіт> Ну, на сегодняшний день большое количество спортсменов, которые, знаете, я так скажу, те спортсмены, которые проявляют себя непосредственно на тренировке, выкладываются на все 300%, то есть не пропускают занятия, не нарушают дисциплину, работают максимум, то есть видно, что будет результат. Даже на тех соревнованиях, вот на Кубке мира в Польше, у нас там было два таких, два таких мальчика вот, я не буду их называть сейчас, вот, где чуть-чуть старались увильнуть, где-то посидеть, где-то старались уйти, и вот не проигрыши были буквально в один балл, в один, в два балла, и слезы были, и все были. И я ругал, да, я ругал, конкретно подходил, ну, вспомни, как ты работал, вспомни, как тренировался, возьми, вот, в журнал посмотри, сколько у тебя плюсиков э, в посещаемости, сколько минусов, а ведь занимаемся в основном три раза в неделю, то есть один, одну тренировку уже не посетил, в результате расстояние в практически в четыре дня. А для спортсмена, для организма, который постоянно растет и развивается, это ну, очень плохо. Поэтому те, кто работали, вот я знал, что работает, значит будет результат. Тренируется плохо, значит, ну не знаю. Вряд ли спортсмен, который тренируется плохо, может показать какой-то результат. Только какое-то чудо может произойти. Все заложить вид подготовки. А вам, шановні глядачі, нагадую сьогодні. У гості до нашої студії завітав тренер Хмельницької підготовчої міліційної спортивної школи Самсон Право Гарій Осідлєвич. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить.